институт государственный, который предусмотрен для подобных эпохов, далее, там было выступление за Магу Выполнения Александра который сказал, что разблоковал таким образом, что, мол, после того, как термин конституционной полномочий президента Грязского заканчивается сейчас, следует, что, что дальнейшие термины, это не является его вторым сроком, это все тоже значит на первый. Ну а также это как бы объяснение на уровне центра сберков, не я, очень люблю центр сберком, что я здесь вместе взятый парадин, теряя, мы знаем пару хороших людей, и, как правило, там люди профессионально. Не вы, это не в

Виктор а... Орбан а, еще выступил на этой неделе а, с интересными заявлениями. Пока существует национальное правительство, сказал, Венгрия не пойдет на войну. Фильм сегодня провела мероприятие в этой публикации. Рассказывал в частности, там говорится о том, что Запад по шаге от управки своих военных в Украину, И он говорил о том, что мы не хотим войны, не хотим, чтобы Венгрия стала игрушкой великих держав. И что, мол,

не попытки ввести Россию в стратегию ambiguity на совершенно реальный план. А когда мы можем увидеть его какую-то реализацию? Она не Она не сценарная. Они тоже, ну, скажем так, есть что-то по сценарию. Ну, условия, есть купить, да, то есть атом, да. Мы должны прийти сами, чтобы это просто не Но а это пока не случилось. Я думаю, что они мы не очень так здесь, особенно западная армия. Нам очень много западного. И правильно не такой. А почему не нужна западная армия? Я все время не могу понять именно этого. Это исключительно потому что вопрос украинского суверенитета. Или это вопрос еще каких-то вопросов? Нет, не нужна ни в смысле, ни в коем случае не присылайте. Нет, я первый за, чтобы они сюда приехали. Я говорю, на данном этапе не требует, не нужна неправильная выразиться, не требует ситуация в западных армий здесь. Но если они приедут, то это хорошо. <Chanso> а почему вы не требуете? Потому что мы способны справиться, справиться способны справиться с нами. Для приедут и будут это, это как в старом-старом анекдоте, когда молодой человек сватает дочери миллионера и говорит «Ну почему? Почему ты меня не любишь? Потому что я не еще студент без ягуара, без, без золотой привидной карточки и это сам И миллион надо банки». «Ты знаешь, женщины любят не ягуар, не за мне карточки, не за мне банки. если у тебя есть ягуар, купить карточка карточки, купить мне банки, тебя любить не больше Не больше а меньше тебя любят. То же самое поэтому по хорошему конечно хорошо для христианов особенно для таких как я кто ходит в эти православные самые регионы Ну, вот они уже все они уже не сходили все, потому что в путь идут только из-за того, что сдают. Я считаю, что мы были в порядке. Так, поле, которое разрешит на территорию регионального региона МАПА, было, как говорится, это, что-то, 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 это вообще реально, территории например, на американской территории, через перемещение на территорию Польши? больше. если мы можем быть точными. можно очень быстро заставить еще человека. Но это политический лес. Не где там ядерный, газетный, там ядерный, готов. Это демонстрация. Демонстрация намерена в случае есть. Вы видите, шантаж? Мы сами и тоже с ядерными подробностями. Начисляно российского ответа на американскую помощь, многие комментаторы обозреватели заметили, что они прям в ступоре находятся, Они Не в ступоре. Они всерьез не ожидали, что не будет. По моим данным, они в шоке. Они думали, что почему они блефуют. И они ожидали, что Запад блефуют. Да, игра брифует. А 4, 5, что то что не блефуют. Но они еще просто наверное, не все знают, или если все знают, не все верно оценивают. Так може сюди пробитися оцим кутом, доторкнутися во туди і капець. Так не можна... А, вони все в пакеті кожен, тоді нормально. А, я не побачив. сорі. Все нормально. Вони кожен пакетик захистити. Тепер вони даст. что меняет это в их логике действия? Вообще это способно что-то менять? Они надеялись, что они проблемы это возьмут Донецкую область, а потом город пойдет на скажут, что это люди, это хорошие планы, тогда говорят, надо подписать. А теперь Донецкая область как-то не очень берется. Да, Луганская тоже не хочет браться за разу. И Запорожская не добирается, и Харьков не возьмется. Так а что ж теперь все рушилось? Типа ядерный шантаж, а тут же, блин, ядерный уже в Польше позиция на сердечном между Британией и Францией. Союз подписан обороны. Две ядерные державы. Тут как это снизу. Не думали прокатить на блеще. А Запад ответил реальные действия. Упс. Или надо как ставки поднимать, о а чем их поднимать. Не доделано ничего там с новорейским корпусом, который там должен страшно угрожать в Польше, в Эстонии, Латвии Финляндии. только вы